Крен. Давайте как-то по порядку. Я хочу отреагировать на, на, на прозвучавшие оценки mm -hmm. коллег. Во-первых, такое ощущение, что в нашей политике уже выражено такое психологическое расстройство, путинофобия, наряду с арахнофобией, агарофобией и прочими фобиями. Да Господи, да не контролирует Кремль все и вся. Это во-первых. Не нужно называть процессы, которые имеют свои причины, свои корни, только кознями кемля. А то действительно скоро планета вздрогнет, потому что Путин везде. Он скоро, извините, в спальне у каждой семьи будет в таком случае. Что касается э, наших проблем, вот о чем стоит думать, да, что сказал Дедон? Он намерен как-то найти баланс между уже принятым решением э, Молдовы, молдовской власти, молдовского народа. Э, будущего членства Евросоюза. Кстати, Молдова один из лидеров была по программе соседства, успешно. И вместе с тем он заявляет, что будет искать вариант особых отношений с, Еврозес. А вдруг получится? Второй момент. И это наша проблема. Второй момент. Если действительно он будет инициировать варианты переустройства страны и федерализации, украинская политика, политика украинской власти и соседних регионов в отношении и изменяющихся региона Приднестровья, и украинцев, какой она будет. Вообще, готовы мы к этим переменам. Дадон, кстати, в одном из интервью недавно поставил проблему транспортных сообщений, поставок, грузопотоков и так далее. Пребывание там э, вооруженных сил, вообще вооруженных формирований как иностранных, так и приднестровских, и позиция украинской безопасности. Сейчас, Андрей. До, до этого нам было проще, да, была со особая территория, 5 плюс 2 переговоры. Нам легче, у нас язык даже был в отношении. Но самое главное, у нас э, до сих пор не реализован опыт области, представители которой сейчас правят государство. Венецкая область, часть еврорегиона, связанного с, с проектом Давайте чуть об этом продолжим.